Добрый день. Что хочу вам сказать? Для чего и почему вам не нужна ни в коем случае нумерология? Для чего и почему вам не нужно никогда обращаться к семинарам и знаниям школы Коринфи? И почему вам вообще в принципе это все не нужно? Представьте себе, вы живете в прекрасном мире, где у вас есть теплая комната, теплая еда, теплый камин. И вы каждый день приходите домой, садитесь в свое любимое кресло, смотрите на свой любимый камин, даже, возможно, греетесь возле него, протянув ноги. И у вас все хорошо. Вам больше в этой жизни ничего не нужно. У вас счастье. Так вот, когда у вас есть счастье, вам ни в коем случае не нужны знания. Потому что никогда знания вас не приведут к счастью. Они приведут вас к чему угодно, но только не к счастью. И вот вы продолжаете вдруг сидеть возле камина, проходят года, и вы вдруг понимаете, что как-то ноги не греются. То есть вы их подносите все ближе и ближе к огню, а ноги не согреваются. И наступает момент в вашей жизни, когда вы вдруг начинаете, внимание, догадываться, что с камином что-то не то. И вы начинаете, мучают сомнения, почему же раньше было хорошо, а сейчас плохо. И вот вы подходите еще ближе к камину, вы смотрите на него с другой стороны, и вы вдруг понимаете, что он вообще не греет. Начинаете засовывать руки в огонь и понимать, что вы не можете этого сделать. А камин нарисованный. Вы не верите себе, вы начинаете проверять. И через какое-то время приходите к точному утверждению, что ваш камин, у которого вы грелись все эти годы, нарисованный. И вот это называется состоянием, когда вы приблизились к первой завесе профанов. То есть, когда кроме вашего счастливого материального мира существует еще что-то, и вы начинаете догадываться об этом. И вот со временем вы понимаете, что камин таки точно нарисованный. Вы делаете пальцем дырку в нарисованной картине, смотрите в нее и понимаете, что за ней есть дверь. Вы снимаете холст со стены, находите дверь. Но у вас таки есть выбор. Остаться как есть или попытаться открыть дверь. И вот когда вы открываете эту дверь, и вам честно до усрачки становится страшно, потому что за ней находится что-то, о чем вы никогда не догадывались. И вот когда вы переходите своими ногами, переступаете порог этой двери, которую вы набрались смелости открыть, вот только тогда вы прошли первую завесу профанов. И мир для вас категорически, основательно и безвозвратно меняется. Вас не будут понимать коллеги, друзья, знакомые, родственники, но вы будете видеть то, что находится за этой дверью. И ваше путешествие будет безгранично. И вот тогда вам, возможно, понадобятся новые знания. И вот один из набора этих знаний – это та самая нумерология, которая была собрана, по сути, и учениками, и мной. Достаточно собиралась длительное время, на это ушло больше 10 лет, и теперь это рабочая система. С ней можно работать по подбору персонала, по пониманию детей, разобраться в себе. Море возможностей. Но это только в том случае, если вы поняли, что камин нарисованный. Если камин для вас еще греет и работает, вам сюда ни в коем случае ходить нельзя.
А затем, возможно, вы захотите разобраться с собственным телом, понять, как устроена, по сути, ваша биология. Почему, когда один ест торт, толстеет, а другой не толстеет. И почему одному можно, а другому нельзя. Как работает ваша, в общем-то, ваша физиология, как работает ваша психология. Самое главное, как работают условные энергии, которые бороздят просторы нашего океана. И что такое эти самые энергии, как можно ими управлять. И, в принципе, как вообще, в принципе, можно жить более наполненной и спокойной жизнью. Да, счастье это вам не принесет, но это принесет море других эмоций, причем позитивных. А дальше у нас есть холодинамика, дальше у нас есть рейки, дальше у нас есть интеграция всего в одно, дальше умение работать с психосоматикой. Море всего интересного. Поэтому, в принципе, пока оставайтесь в кресле. Если вы захотите открыть вашу дверь, а она есть у каждого, и пройти первую завесу профанов, вы начнете искать. И не обязательно вы выберете эту школу, но вы начнете что-то делать. Поэтому мои пожелания в новом году, по сути, и не только в новом году, это обрести новую жизнь. Новую, осознанную, полную, наполненную жизнь. Так что всего хорошего. И спасибо за рыбу.